Причины нет Где улыбки каждый день Где почти всегда весна Где у всех, у всех людей Очень добрые глаза Кто-то ищет целый век Где же счастье, вот оно Здравствуй, добрый человек Посмотри в мое окно возьму И закрашу серый цвет Нарисую эту страну Где коснем причины нет Где улыбки каждый день Где почти всегда весна Где у всех, у всех людей Очень добрые глаза Кто ищет целый век Где же счастье, вот оно Здравствуй, добрый человек Посмотри в мое окно 黎明。 Василий Александрович Сухомлинский. История способностей дарования детей на кончиках пальцев. От пальчиков, образно говоря, идут тончайшие нити ручейки, которые питают источник творческой мысли. Чем иными словами, чем больше мастерства в детской руке, тем умнее ребенок. Наш конкурс показал, сколько талантливых и умных детей проживает в Воронежской области. Для приветствия и награждения победителей в номинации «Плакат» на тему «Победим насилие вместе» приглашается старший инспектор отдела процессуального контроля Следственного управления Следственного комитета Российской Федерации по Воронежской области Велых Наталья Владимировна. В соответствии с положением на конкурсе жюри определило следующих лауреатов. Первое, Первое место. место. Иванова Валерия, Борисоглебская гимназия номер один. Зиновенко Дарья, Борисоглебская гимназия номер один. Второе место. Сорокина Кристина, Лещеновская школа Воробьевского района. Мукасеева Дарья, лицей номер семь, город Воронеж. Третье место. Морозова Анна, лицей номер четыре, город Ростов. Минакова Татьяна, школа номер 54, город Воронеж. Беляева Дарья, и номер семь город Воронеж. Французский известный философ у детей особое умение видеть, особое умение чувствовать, особое умение думать. Вот в своих работах я их все пересмотрела. Все я была в восторге от того, как вы по особенному, по своему смогли передать трогательно. Вот это вот нашу проблему да, борьбы с насилием, свои методы предложили. Вы молодцы, побольше таких творческих детей, побольше таких идей, неравнодушных детей. И полагаю, что только тогда вот у нас мы будем с уверенностью смотреть свое будущее вместе с вами. Спасибо вам.